Это было не здешнее в каждой черте, посреди неуемного быта, и лежал на тревожной ее красоте отпечаток из сказки забытых. Может, принц вдруг придет и откроет ей дверь, и она, пребывает в надежде, но узнает ли Золушку в нее теперь в этой сказке, как некогда прежде. Жизнь не сказка, и все в ней никак на балу, в другой поворот всех событий, лишь остался лежать башмачок на полу. Ну не мешкайте, принц, поспешите. О а написании стихов. Полстолетия тратишь неустанно на чернила и перо в руках. Не достиг вершины ты желанной, лишь одни сомнения и страх. Что не старше, то душе труднее, и дела и чувства не с руки, все слова становятся бледнее На отрезке пройденной строки. Все страшнее, тягостнее мука, Твой огонь обманно был зажжен, И стихи лишь тень пустого звука, Словно обылом протяжный стон, Пусть стихи, как поздние признания, Прозвучат сильнее восток рад, крат, А был уже воспоминаний Дорогих душе твоей утраты. Эти строжки, строчки тяжкие, как камень, Не согреет никому ладонь, Затухает потихоньку пламя и не светит меркнувший огонь.